Доброго дня, это телеканал «Социальная краина» у студии Костянтин Крупский. Сегодня будем говорить про психологическую помощь нашим воинам, которые сейчас находятся в зоне АТО. С нами в студии Татьяна Назаренко. Это психолог-волонтер, который как раз таки и работает в зоне АТО. Татьяна, добрый день. Добрый день. Я знаю, что у вас ну вот, как вот под шефный такой батальон «Айдар». Да. А всем остальным вот не хватает э, рук и э, голов и э, волонтеров для того, чтобы помочь еще одному батальону, еще батальону? А, ну, у нас в службе достаточно много специалистов, и мы стараемся, мы на все запросы абсолютно отвечаем. То есть если из какого-то батальона или из какого-то подразделения к нам приходит запрос э, с тем, чтобы ну, на психологическое консультирование или на психологическое Психологическое сопровождение, то мы всем отвечаем. А как вот ну, в реальной жизни выглядит этот запрос? Пишут бойцы письмо в э, вашей бригаде кризисной службы. Помогите, mm -hmm. пожалуйста, окажите нам первую психологическую помощь. Обычно это делается на уровне командиров среднего и высшего звена. Они либо через волонтеров ищут психологов, говорят, что вот неплохо бы, чтобы к нам психолог приехал в подразделение, либо непосредственно с нашим координатором Натальей Шапошником Шапошник связываются. То есть это на уровне средних, среднего и высшего руководства обычно так. Угу. А если просто бойцы, тогда это консультация получается. Ну. А вы как психолог как оцениваете? Вот действительно нужна бойцам психологическая помощь для того, чтобы снять стресс, для того, чтобы их подготовить, особенно если они впервые приезжают в mm -hmm. зону Ато? Или это уже такая вот как бы вот модная такая штука? Вот вроде бы есть Ато, должна быть психологическая mm -hmm. помощь и обязательно должен быть психолог-волонтер. Mm -hmm. Ну, я считаю, что это очень, то, что мы делаем, это очень необходимо, потому что... У всех по-разному, и те люди, которые пребывают в АТО, сталкиваются с разными стрессовыми ситуациями. И очень часто это экстремальная ситуация. Это такие ситуации, которыми в жизни никогда до этого мы не сталкивались и никогда не переживали столько там, боли, страха, там, потери. И я считаю, что когда так много интенсивных переживаний, то, конечно, нужно психологическое сопровождение. А нужно ли психологу ехать туда? Нельзя ли как-то подготовить бойцов здесь перед отправкой в зону? Атом? Мы этим тоже занимаемся. Мы готовим военнослужащих перед отправкой. То есть у нас несколько есть... Направление в нашей работе. Первое это мы готовим военнослужащих перед тем, как они отправляются в АТО. А второе направление. Первое направление. Как, как это происходит? Вы приезжаете в часть, где формируется. <связь> да, да. <связь> обычно в учебку мы приезжаем mm -hmm. и э, либо это неформальные групповые беседы, либо это индивидуальные консультации, либо это лекции интерактивные обучающие. Мы рассказываем, что такое боевой стресс, что может случиться во время боя с солдатом, как с этими переживаниями можно справиться, э, что может быть с их товарищами, например, как ну, можно оказывать помощь психологическую своим товарищам в экстремальных ситуациях. Ну то есть вот такие вот знания, как бы мы готовим. Э, mm -hmm. до... В этой учебке вы видите человека, которому вообще в зону Ато ехать не надо? По его психологическому состоянию он или сразу же, ну, в общем, он будет просто не идееспособен изначально? Бывают, очень редко, но бывают такие военнослужащие. И в таком случае обычно мы рекомендуем командованию, ну, как бы найти ему такую, скажем так, найти ему такое занятие или такую должность, в которой он бы в этих экстремальных ситуациях был максимально полезен вы проводите семинары по первой психологической помощи да. это мне напоминает ну как вот первая медицинская помощь да, совершенно ты верно. должен уметь делать искусственное дыхание должен там наложить да. бинт на повязку забинтовать голову да. а что там еще по первой медицинской Нет, помощи? нужно В АТО нужно уметь накладывать жгут обязательно угу. и накладывать индивидуальный перевязочный пакет это самое главное что нужно в АТО уметь вот. по первой а первая медицинской помощи. психологическая помощь как uh -huh. ее оказать? Каждый человек должен знать, как справляться со ступором, например, что делать, если его товарищ находится в ступоре или в апатии, если человек находится в панике, либо, например, он слишком агрессивно себя ведет. Угу. То есть мы должны понимать, что самое главное, что человек должен понимать, который оказывает первую психологическую помощь, что по... с пострадавшим все нормально, какие бы он реакции там не показывал это все нормально, это нормальная естественная реакция человека на экстремальное стрессовое событие, и уже когда ты спокойно к этому относишься, ты можешь человека либо успокоить, либо наоборот вернуть его, скажем так, какое-то более бодрое состояние, ну, в зависимости от того, что произошло, как бы. Есть То процедура. есть сейчас вы можете с уверенностью сказать, что вот ваша волонтерская помощь помогает все-таки переживать эти стрессовые ступорные состояния да. и по помочь да. от какой-то излишней агрессии. Ну, да, конечно, помогает. Мы получаем обратную связь от командира. Вот это очень заметно, если ты приезжаешь в какое-то подразделение и там 3-4 дня работаешь с личным составом. И вот буквально уже на второй, на третий день ты слышишь о том, как меняется речь этих солдатов, она нам становится менее агрессивной, становится меньше внутренних конфликтов каких-то, они больше сосредоточены например на своей учебе там повышение своей боевой подготовки а, давайте посмотрим фотографии да. которые я нашел давайте. у вас на страничке э, в на фейсбуке, фейсбуке да. да это как вот вы ездите непосредственно угу. а, это вот еще с майдана да вот да. Все, все начиналось это майдан это это баррикада самая первая на Грушевского, которая стояла около Беркута. И я там, это была консультация в 2 часа ночи, меня вот этот парень Виталик, он пригласил, говорит, поговори, пожалуйста, с моими бойцами, а то уже это был такой как раз период, уже середина февраля, период затишья, такой период стагнации. И от того, что ничего не происходило, у людей было много разочарований, недовольства, много агрессии. И да, я там проводила беседу. Давайте следующую фотографию Посмотрим из профессиональной деятельности Татьяны Назаренко. Ага. это вы уже в зоне АТО. Да, это в зоне АТО. Это Луганская ТЭС, знаменитая, которая сейчас, к сожалению, очень сильно обстреливают. И это два солдата Айдара. Понял вас. И следующую фотографию, если можно посмотрим. Ага. Это я, это нас вез в, посел, в поселок Счастье. Хайковский волонтер Александр Золотарев, он медик, они везли медицинскую помощь и, короче, и нас, психологов, туда, в больнице. Это фотография около больницы сделана, а больница счастья. Какой эффективный вот курс вот этой оказания первой медицинской помощи, вот когда вы приезжаете, допустим, в часть? Это за сутки можно успеть вот как бы вот провести какой-то тренинг? Смотрите, когда мы приезжаем в часть, нет, за сутки это очень маленькое время, как бы обычно мы где-то дня на 4, на 5, на неделю приезжаем то есть вот это вот примерно вот такой хороший срок и там уже речь идет как правило не о первой психологической помощи а о кризисном консультировании либо об обучении потому что э, первая психологическая помощь она оказывается там в течение четырех часов после стрессового события uh -huh. если на ну, получается так что вот э, военнослужащие вернулись с какого-то боевого задания и нам удается с ними поговорить да это то что называется первая психологическая помощь а если уже прошло там два три дня неделя десять дней то это скорее кризисное консультирование а, покажите пожалуйста следующую фотографию а, посмотрим Ага. Ой. Ну, а, разрешение, разрешение не позволяет зову. нам это... а, в деталях там рассмотреть. Ну, вы сможете просто. Это Айдар, это угу. половинки а, август или конец июля этого года. Мы туда приезжали, работали с коллегой, с Андреем Казинчуком. А, я понимаю, что вы живете там а, как настоящий солдат. То есть весь вот этот солдатский быт в зоне АТО это котелок, окопы, траншеи, нет, блин, даже... нет. нет, смотрите, скажем так, задача психолога не создавать кризисных ситуаций дополнительно для военнослужащих. То есть мы обычно живем в достаточно, ну, условно безопасном месте, да, насколько это может быть безопасно, счастье, потому что, например, вот мы были в прошлый раз в счастье, попали под обстрел, ну, достаточно, скажем так, в безопасном месте мы живем. Если получается, мы, конечно, конечно, просим, чтобы для психологов выделили условия получше. <свят> ну, да. а, ну, а иногда живем, да, прямо в расположении, в казарме или в кубрике. если остались еще фотографии, их там буквально... <свят> э -э О, а, вот а, это вот, вот да. как раз этот арт-обстрел, в счастье. Это моя коллега Наталья Саратовцева, это школа милиции. Э -э ну, вот. А психолог сам вот боялся, ну, вы под арт-обстрелом? <свят> вы знаете, для любого солдата всегда важно, как пройдет первый бой. Знаете, вот боевое крещение. К счастью, это был первый артобстрел, под который мы попали. К счастью, для меня и для моей коллеги все остались живы и здоровы. То есть все хорошо спрятались. И поэтому мы как-то, ну, мы себя достаточно хорошо чувствовали, помогали волонтерам, которые там были, успокаивали их немножечко. Как-то так, в общем, позитивно закончилось. А солдаты не обижаются то, что к ним приезжают психолог, и он говорит, что вы же больны. Нет. Сейчас я вас всех вылечу. <свят> Но так мы никогда не говорим. Нет, не обижаются все, обычно нам рады, к тому же там много моих знакомых с Майдана служат в Айдаре, поэтому как-то у меня с ними есть контакт обычно ну если говорить о распространенной реакции, то это скорее недоверие, да, что там от них ждать. Но потом как-то почему я говорю, что нужно ехать, мы обычно едем где-то на неделю, чтобы была возможность установить контакт с ними, потому что, конечно, если ты приехал и тебя там видят час или два, то все относятся. Нужно понимать, что там это военная психология, делятся все люди на своих и чужих, и пока э, непонятно, кто психолог, он свой или он чужой, он безопасный человек, или наоборот опасный, э, к нам обычно присматриваются. Вот когда уже присмотрелись, тогда обычно, а, да, это свои люди, ну и тогда уже можно работать, тогда вот начинается работа. А, и в то же время вы приезжаете в зону АТО, там угу. проводите там, 5 дней, там угу. 7 дней, потом возвращаетесь угу. в тыл, да, если можно так сказать, да. и здесь у вас частные консультации. Да, здесь я тоже занимаюсь волонтерской практикой, я являюсь руководителем Черниговской… Черниговская психологическая кризисная служба ⁇ это волонтерская. Деятельность, и, ну, и у меня есть частная практика, я занимаюсь консультированием а, Никакие обычно. психологические проблемы из АТО к нам еще не перекочевали? Вы видите те же самые реакции, а, те же самые там ступоры какие-то а, среди ну, условно мирных людей, которые живут в Черниговской области? А, ну, смотрите, да, нет, появились, скажем так, новые сложности психологические, это высокий уровень тревожности вообще из-за общей ситуации в стране, из-за военных действий на Востоке, например. Плюс то, что, скажем так, новое переживание – это когда родственники, матери, там, жены, дети ждут своих близких с войны. Новая тоже для нас сложность – это потери во время боевых действий и ранения скажем так. И все еще усугубляется тем, что ну, это массово, да, то есть это не то, что там один человек во время несения службы, да, в мирное время, там случился несчастный случай, он погиб, да, это горе большое, но это как бы такое горе, с чем ну, вот общество может справиться. А в данный момент мы наблюдаем, что горе приобретает массовый характер, и ну, это достаточно тяжело. А какие-то вот рекомендации первые, вторые, третьи жителям, которые в тылу живут, может дать психолог-волонтер? Ну, знаете как? Тут с рекомендациями такая штука. Рекомендации я дам, я их сейчас озвучу, но самое сложное в этих рекомендациях это начать их делать. Потому что мы все знаем, можно там тысячу раз сказать, не паникуйте и успокойтесь, но вот как не паниковать на практике, это уже второй вопрос. Наверное, я бы порекомендовала людям объединяться в какие-то группы и например обсуждать общие проблемы, то есть создавать некие такие группы взаимопомощи. Это очень хорошо действует на психологическое состояние. Второй способ такой, вот, который тоже хорошо помогает это объединяться например и что-то делать, для тех, кто находится в АТО. Потому что ну, у меня есть там проект, который я веду на Фейсбуке. Я говорю, что лучший способ справиться со стрессом – это помогать другим людям. Mm -hmm. И третий, наверное, я бы все-таки рекомендовала людям обращаться за профессиональной помощью. Сейчас в Украине очень хорошо развито волонтерское движение психологическое. И, в принципе, вы можете, ну, люди могут либо лично обратиться на консультацию, либо по телефону доверия позвонить, вот, либо так либо та услуга доступна ну, вот, с любого уголка э, нашей страны. Можно скайп-консультацию получить. Ну, как бы обращаться именно за профессиональной помощью. Я из вашего интервью одного вычитал, вы сказали, что хороший психолог — это здоровый психолог. Да, а, ну как? там немножко по-другому звучало. По да. Возможно, чтобы я ничего не вырывал из контекста, да. вы расскажите. Изначально как? это пословица, э, нас обучили ей э, словацкая, тоже кризисная психологическая служба она звучит так мертвый психолог плохой психолог но ну, ее иногда я переделываю позитивно что да хороший психолог это здоровый психолог ну, хотя мы тоже не застрахованы от стресса. Да, ну а вы вот сами за собой замечаете, все, стресс, пора уже что-то делать. Да, конечно, замечательно. признаки есть, вот первые mm -hmm. того, что нужно как-то вот. Ну, есть общие признаки, например, что ваше поведение человека становится немножечко отличным от обычного, да, то есть. Ну, первые признаки стресса да, повышается раздражительность, либо наоборот повышается плаксивость, либо э, все время хочется спать, либо ничего не хочется делать. То есть вот когда вы замечаете, что ваше психологическое состояние влияет на, такую, на обыденный образ жизни, да, влияет на ваше общение с близкими людьми, либо на вашу э, социальную сферу, либо на вашу профессиональную сферу, когда вы замечаете, что это изменение не в лучшую сторону, тогда нужно обращаться за помощью. Mm -hmm. У нас есть э, видео, mm -hmm. сейчас мы его посмотрим. Mm -hmm. На мой Хорошо. взгляд, человек на этом видео, который обращается э, к ДНР в полностью здоров. А, это солдат, а то да, это совершенно свежее а -а -а, видео, которое да. я нашел в интернете. Сейчас это обращение к ДНРовцам. Но вы можете просто вот как он говорит и как он uh -huh. ведет себя в кадре и uh -huh. особенно звуки за кадром, как ребята это вот как-то вот ухмыляются и так uh -huh. ха -ха, говорят так, да, uh -huh. ну, да, да, да. Вот можно вот прокомментировать про. Я думаю, что все-таки не все там в стрессе, а есть отличный Нет, не боевой все, дух и задор, да? Да, конечно. Наоборот, я бы сказала, что многие люди находятся в хорошем психологическом состоянии, в правильном психологическом состоянии. И благодаря этому, как бы, ну, солдаты все, что могут, делают на все сто, вот, как правило. Итак, видеообращение просто вот к солдатам ДНР. Все, Смотрим. Давайте. Здравствуйте, дамы и господа. Видео для чего записываю? Ну вот посмотрел видео товарища Гиви, товарища Моторолы, они тут все контролируют, везде у них тут э, трупы укропов лежат, воняют. Э, это все неправда. Э, никто здесь не лежит и не воняет. Здесь только убитые тела боевиков э, их группировок. Вот. Э, парни, вот обращаюсь к вам, сколько вы еще будете ложить здесь своих людей? Сколько? Чек 500 положили уже здесь. Реально никто не забирает. Хотя и мы не дадим вам забрать их. Потому что кто-то рассказывает, что это моя земля, твоя земля, гиви вообще, он откуда взял, ты откуда старина? Абхаз там какой-то. Не надо так делать, не надо рассказывать, что вы тут будете цеплять флаги и все остальное. Мы тут будем держать, держать и держать, и потом еще будем дальше проходить по поводу объявления перемирий. Я заметил, у вас такая тенденция идет. Когда вы получаете нормально, вам насыпают. Вы сразу же потом решаете на верхах объявлять там какое-то перемирие, какие-то там прекращения, режим прекращения огня. Я не знаю, как кребетня какая-то. И воюете, так воюете там, я не знаю, или не воюете тогда. Вот такие дела. Это ваша тема. Вы любите тут пострелять, повоевать, побегать. А мы просто вас клепаем на раз-два. Ну, такие вот дела. Люди, которые смотрят телевизор и вот эти все записи э, для русских журналистов, Вот я посмотрел, там стоит Гиви и курица на балконе. Вот они стреляют по мирным жителям и все остальное. Хочется просто обнять и заплакать. Бедники, такие все правильные, молодцы. Классно работаете на камеру, особенно для России. А там все тахавают, сидят и думают, вот каратели, укропы. Ну, я думаю, я на крателя не похож, так как я здесь защищаю людей, которые пострадали нет, от ваших вот этих всех моментов. Вы забираете у людей машины, забираете у них деньги, забираете у них бизнес. А там, где совсем туго, вы забираете у них жратву. Это сейчас просто тут в Донецке все вот эти дебилы ходят, которые парады проводят и плюют в людей, да, привязывают их к столбам. Они еще не, не ощутили, как в остальных селах, там людям нечего жрать. Они дерутся за помидорку и за кусочек хлеба. И это все ваша республика, вот эта дурацкая. И пенсии вы требуете от Украины какие-то. Отойдите отсюда, спокойно, живье. Отойдите, чтобы вы отсюда вас не увозили. Точно так же русские военные, русские офицеры, русские солдаты. Вообще без цели. Просто приезжайте, просто вас здесь убивают, и просто вас где-то закапывают. Я не могу понять логики, не могу понять вашу цель. Так что вот, как-то так. Так что привет из Донецкого аэропорта и еще. Гиви, выше нос. Что-то у тебя глаза грустные какие-то. В общем, дух боевой и я так да. понимаю, что солдат, по мнению, я думаю, что психолога, абсолютно психически здоров. Смотрите, мы, э, задача нашей службы, мы же не ставим на там, условиях, условиях боевых действий болен человек или здоров. Это вообще ну, на тот, ну, как бы не является нашей главной задачей. Наша, мы относимся ко всем как к здоровым, и наша главная задача — поддерживать этот здоровый дух и сделать так, чтобы военнослужащие оставались максимально боеспособными, в хорошем настроении, э, скажем так, э, умели сами справляться со стрессом. Большое наше счастье и вообще, ну как бы одна из самых главных причин, почему наши военнослужащие я считаю, лучше справятся и у них будет меньше последствий, чем э, то, то, что было там после Афганистана в СССР или то, что было после Вьетнамской войны в Америке. Это то, что мы все-таки воюем на своей земле за свою родину. У нас есть идея, и вот эти вот э, страдания или, скажем так, вот эти вот травмы, которые получены во время войны, э, человек понимает, почему так произошло. У него есть идея, с которой он воюет, и это поддерживает его очень сильно. И мы здесь видим, у этого хлопца есть идея, и он такой бодрый и как бы он позитивный. А, в, мы тогда начинали с первой фотографии. А, у угу. Майдане когда вот было затишье, угу. непонятно, что угу. вот как-то вот недовольство росло. Угу. А, сейчас в зоне АТО а, там нет недовольства, а, нет М -м -м. непонятной какой-то ситуации. А -а. А, все вот как бы ясно, понятно. Нет, я говорю всегда, что больше непонятного, чем происходит во время войны, вот ну, лично я не встречала. Там очень много непонятного, очень много неясного и есть разные настроения у военнослужащих. Особенно это зависит, опять-таки, от его идей, с которой он воюет. Если это добровольческий батальон, и человек туда пришел осознанно да, там, защищать свою родину, он будет лучше справляться с той ситуацией, которая есть сейчас. Если у человека призван, и плюс к тому, что его там призвали, у него нет желания, там, ну, нет чувства национальности, идентичности, у него нет там чувства патриотизма, то такому человеку будет сложнее, конечно же, справляться с тем, что происходит. Я слышал, что 90% от военнослужащих, добровольцев и призванных, они все-таки справляются с этой ситуацией, да. и никакая там абсолютно им такая вот сверхъестественная помощь вот, психологическая не нужна. Да, это правда, совершенно верно, люди справляются. Очень, э, тут очень много еще зависит от командования, если командование профессиональные военные и хорошо держат дисциплину, ведут своими это разъяснительную работу, там вот политрук, если хорошо работает в батальоне, то, в принципе, да, они уже через некоторое время входят в этот ритм жизни и как бы действительно... Mm -hmm. Ну, действительно хорошо переносят все тяготы и лишения. Лучше, наверное, даже, чем их родственники, которые здесь. А действительно, вот в каждом батальоне есть какой-то вот идеолог, такой политрук, который вот держит как-то вот, мотивирует солдат и разъясняет им вообще. Ну, так как сказать, политику партии? Скажем так, обычно это ложится а, на командира в рот или подразделений, вот, потому что батальон это ну, до 500 человек, насколько я знаю официально, и один человек, каким бы он там талантливым и не был, а, как он, наверное, проводит ну какую-то генеральную линию обычно вот командир роты либо командира подразделения либо заместитель командира роты вот обычно они общаются с, со своими подчиненными и как бы они поддерживают их дух вообще у солдата есть же две вообще у, у солдата есть две вещи скажем так два фактора которые поддерживают его моральный дух это хорошие отношения со своими сослуживцами, причем с непосредственно с теми, с кем они выполняют боевое задание, там и э, вера и доверие к непосредственному командиру. Uh -huh. Поэтому, если складывается и то и другое хорошо, то как бы мы можем говорить о том, что Психологическое состояние будет. Это как как, как на работе, да, если есть коллектив, да, да с которым да. ты общаешься, да, и есть доверие, угу. то тогда по-моему все. Да, отлично. только на работе проще, потому что после работы, как обычно, пятница у нас люди любят расслабляться, а вот. там этого нет. Хотел спросить, а как там, вот, не в отпуск они уезжают угу. сюда, а как там солдат отдыхает? Ну, не всегда же не 24 часа в сутки. И как вы советуете бойцам там отдыхать? Ну, обычно я э, даю рекомендации командирам роты подразделений, чтобы они давали высыпаться. То есть там одна из самых главных, э, э, то есть ритм жизни такой не очень спокойный, не очень плавный, что им нужно высыпаться. Угу а потом у кого там творческие воображения и творчество в гражданской жизни было получше развито, но там все что угодно, и песни под гитару поют, и даже видеофильмы снимают, и рисуют, и все что угодно делают. Но обычно такое, если мы говорим об обычном таком времяпровождении, то это просто они там сидят, общаются какой-то такой небольшой компанией, ну и что-то обсуждают. После того как закончатся военные действия, вы не боитесь, что мы получим достаточно большое количество людей, которые прошли вот эту военную школу mm -hmm. и которые они дальше в своей жизни применить не могут, а им нужно mm -hmm. опять ломать себя после мирной жизни на военные рельсы, mm -hmm. а после военных рельс опять на мирные. И будет, ну достаточно много как бы там психологических проблем. Mm -hmm. Я не знаю, там криминала, не криминала, но что-то такое смотрите одна из задач нашей службы и в частности вот почему мы ездим и оказываем психологическую поддержку в зоне а то это сделать так чтобы люди вернулись в мирную жизнь максимально здоровыми у каждого военнослужащего в голове должен быть совершен такой переход после того как закончится военное действие он должен из военного мышления перейти в гражданское мышление. И это, в принципе, не такой простой путь. И вот чем более психологически здоров будет человек, тем ему проще будет совершить. И если, скажем так, окажется рядом с ним кто-то, кто объяснит ему, что то, что было на войне, должно остаться на войне. А здесь мирная жизнь, ну, как бы важно ну, адаптироваться к ней если это военнослужащему, скажем так, объяснить, психологически поработать с ним, то это будет проще. Я всегда говорю, чем более здоровыми будут люди, даже если они будут устраивать акции протеста, чем более здоровыми военнослужащие вернутся сюда в мирную жизнь, тем меньше преступлений мы будем, ну, как бы, тем меньше преступлений и склонности к преступности у них будет. То есть еще и это и это еще одна ваша задача да, там на да, линии фронта да, в зоне да, АТО. Да, да, конечно. Татьяна Назаренко, психолог-волонтер, mm -hmm. который работает в зоне АТО. Mm -hmm. Спасибо вам большое. Mm -hmm. Удачи. Спасибо. <laughs> а до телеглядачей на телеканале ⁇ Социальная Краина ⁇ мы с повернемся.